Наверное, каждый из нас читал сказки, в которых ведьме в делах помогает какое-нибудь животное, например, черный кот. Такие животные называются в эзотерике фамильярами. Это не просто питомец, а друг, с которым у хозяина тесная связь на всю жизнь. Фамильяр никогда не приходит в жизнь человека случайно. Он гораздо более развит и разумен, чем кажется на первый взгляд. Просто сказать словами он этого не может. Он чувствует опасность и негативную энергию и старается защитить друга человека, предупредить его о вероятных негативных событиях в жизни или о людях, намерения которых вовсе не так добры. Многие люди знают, что иногда не мы выбираем братьев наших меньших, а они нас. Фамильяром может стать маленький котенок, прыгнувший прямо к вам, или красивый породистый пес, которого вы почему-то сразу не заметите на выставке. Вы поймете, что вы подходите друг другу по духу, и со временем вам будет казаться, что животное слышит и понимает вас в любом состоянии. В мифологии фамильяры – кошки, собаки, лошади и даже некоторые дикие животные или птицы. Они принимают на себя зло, направленное владельцу, подсказывают выход из трудной ситуации и отличаются особой верностью. А в некоторых средневековых легендах фамильяры даже шпионили за врагами хозяйки, чтобы вовремя доложить ей обстановку и успешно завершить начатое дело. Фамильяры могут появиться в жизни человека сами. Считается, например, что если за вами увязалась кошка, то прогонять ее ни в коем случае нельзя. Это существо пришло вам на помощь, хочет избавить вас от негатива и добавить в ваш дом уют и гармонию. Другая разновидность фамильяра, который маг призвал сам. Иногда они умнее своего хозяина, они своенравны и даже могут проучить человека, если тот не прислушается к их подсказкам вовремя. Призыв духа помощника считается сложным и энергоемким процессом, для этого выполняются определенные ритуалы. Такой фамильяр может даже запросить цену за свою работу. Разумеется, не в денежном эквиваленте. Нельзя призывать помощника только ради интереса и развлечения. Этим его можно обидеть, и последствия будут непредсказуемы. В общем, если ваш кот или любимый шпиц так и не открыл в себе магических талантов, расстраиваться не стоит, ведь животные и без этого преданы нам всю жизнь. Станьте сами его защитником и получайте каждый день радость от общения.